Если слушать джаз, то Майлз Дэвиса. И, пожалуй, на сегодняшний вечер подойдет Bitches Brew. Если пить вино, то Бельбек. Качественное вино – это совсем не бабушкин домашнячок в 10-литровой стеклянной бутыли с водяным затвором. Для производства реально хороших, дорогих вин существуют некоторые секреты, некоторые приемы, о которых, я почти уверен, вы не знали. И некоторые из них я вам сегодня покажу. Я полагаю, что вам будет интересно. Ну, например, вот этот. Как называется эта процедура? Батонаж. Еще раз. Батонаж. Батонаж. А это батон. Да, он опускается на дно. Оп, чуть-чуть. И, ну, скажем так, вот, видишь? Вот. Взмучивается осадок для придачи вину, в общем-то, характера и тела. Вот и все. Нет, это не секрет, это просто я себе налил немножко вина, пусть оно немножко подышит, наберется кислорода. Это, кстати, из моей коллекции очень старая, одной из первых партий вин, еще вот с этикеткой, которая такая спираль нарисована и олицетворяет развитие. И действительно, к сегодняшнему дню эта компания сильно развилась. Так вот, если вас это заинтересовало, то поставьте наперед авансом мне лайк, подпишитесь и go ahead. Реально вкусно. Я нахожусь в прекрасном месте, винодельня Бельбек. И сегодня, я полагаю, мы пройдем весь путь, что проходит виноград в своем пути от виноградника до вина. Это будет и сбор винограда, и переработка его в цеху, и бочки, где виноград набирает свое качество. Почему именно винодельня Бельбек привлекла мое внимание? Ну, во-первых, да, я знаю владельцев и основателей этой прекрасной агрофирмы. Но самое главное, это я хочу рассказать и показать, за счет чего вина этого предприятия обладают таким качеством при уникальном соотношении цена-качество. Ведь вы все знаете, что здесь у нас в Крыму очень много винодельческих предприятий, которые и есть гораздо больше, и есть гораздо меньше. Если мы возьмем таких грандов, которые имеют многовековую историю, то, естественно, за счет своего объема себестоимость у них может быть меньше, но при этом очень трудно соблюдать и сохранять то качество, которое они декларируют. Маленькие же винодельни, они находятся на пороге выживаемости. Поэтому для того, чтобы ты производишь очень маленькое, по сути, гаражное у тебя виноделие, то ты должен продавать свое вино очень высоко и поддерживать свою репутацию и свою марку, в общем-то, не за счет качества, а за счет маркетинговых усилий. Здесь же винодельня Бельбек, она находится в идеальной золотой середине, когда и достигается, и контролируется высочайшее качество, о чем вы можете потом посмотреть, мы пройдем весь цикл, и при этом соблюдается и разумная цена. И это не реклама, это просто, как бы, я вам покажу и докажу на видео, что вина этой винодельни, они очень качественные и натуральные.
Мы находимся на виноградниках, винодельни Бельбек. И вот сейчас Сергей Борисович Бескаравайный и его бессменный главный агроном, Лукьяненко Александр Николаевич. они обсуждают вопросы сбора. Что мы сегодня собираем, что вы сегодня собираете? Наш второй флагманский сорт Кокур. Кокур белый, да. Чем он замечателен, да? Сейчас вот говорим с Александром. У нас осталось, ну, наверное, если верить прогнозу погоды, еще завтрашний день. И надо успеть собрать Кокур. Почему? Потому что где-то, я смотрю, он уже готов, да, быть к тому, что может начинать портиться. Поэтому сегодняшний день и завтрашний надо уложиться как-то. Обсуждали с Александром эту задачу. И я думаю, что она будет выполнена. Здесь идеальный баланс в этом году. Ну и скажу такую особенность, что этот виноград, когда была засуха, по всей видимости, он прекратил вегетацию, чтобы остаться жить, да, потому что было очень сухо. И потом, после дождика, как-то в сентябре, он начал потихонечку дальше дозревать. Поэтому кондиции те, которые мы хотели. Хотя в прошлом году мы собирали его, по-моему, дней на 10 раньше, да? Да, 10-15 дней Да, раньше. да. Сергей Вот, Александрович, вот меня даже удивил тот факт, что вот все же мы выросли в этих регионах виноградных, винодельческих, и студентами и школьниками ездили на уборку винограда, и тогда виноград убирался. Начался сезон уборки, убирается все под ключ. А вы, оказывается, делаете выборочную съемку винограда. Ну да, я еще не сказал, хорошо, ты напомнил, Юр. Делается два сбора. Два сбора в белых сортах. Почему? Потому что первый сбор — это собираются самые перспективные ягоды, которые достигли той сахаристости, но не перешли ее. И второй сбор где-то через недельку, через две, уже по состоянию виноградной лозы, со самой ягоды, да, мы собираем в два сбора. Потом, соответственно, если считаем нужным, соединяем все это, и получается тихое вино. Тихие вина — это все, что мы делали на протяжении последних 10 лет. В этом году у нас еще будет игристое. С Кокуром мы тоже попробуем это сделать. А вот вы знаете, я уже говорил тебе, что я предпочитаю из сухих вин вина твоей винодельни. Не потому, что я тебя знаю, а потому что, перепробовав много, именно в этой ценовой категории, мне они, как говорят, заходят. Может быть, потому, я так себе думаю, что они производятся в той местности, где я вырос, родился и живу. Может быть, потому что после изготовления вина оно не претерпевает длительную транспортировку. И вот правильно ты говоришь, что соблюдается баланс. Мы прошли уже длинный достаточно путь, потому что наше предприятие существует 10 лет. Мы уже понимаем в этом многое, да? Достаточно сложная экономика каждый год, все время добавляется затратная часть. И нам надо делать немножко больше, чтобы быть, скажем так, конкурентоспособными, чтобы человек все-таки мог купить 2 бутылки вина условно в неделю. Да? У нас предприятие, которое выпускает чуть больше там 200 тысяч бутылок. Это, в принципе, для нашей цены и нашего качества это небольшая, в общем-то, нагрузка. Вот тут про Кокур забыл сказать. Этот сорт достаточно чувствителен, потому что он воспитан в органическом, скажем так, виноградарстве. Получены должные все документы. И вот мы сейчас наблюдаем. Посмотрите, какая листва зеленая. Ну, тут и почва, правда, позволяет всего это. Это органический виноградник. То есть вино не перегружено будет всевозможными препаратами другого свойства. Здесь используется только медь и сера. В общем-то, как наши когда-то предки использовали бордоскую жидкость, условно. Да? Бордоская жидкость. Да. Ну, агроном, да, более знает в этом. Это его ниша. Я только как бы с ним советуюсь.
принимаем какие-то решения, но это уже другая немножко агрономия. За счет чего? Какие у вас есть такие особенности? Потому что, как по мне, вина винодельни Бельбек, они отличаются от других в этом ценовой категории в плане качества. Чем вы это берете? Ну, вот Сергей Борисович сказал, что у вас органическое виноделие. Это. Органическое. Смотрим нагрузку, чтобы не перегружались кусты. Делаем по максимуму все зеленые операции. То есть от 2 обломок, 2 заводок, где-то и дефолиацию листа. Также в момент уборки, как Сергей Борисович сказал, мы отбираем более зрелые грозди, которые, чтобы уменьшить нагрузку и дать питание тем, которые грозди немножко зеленцой. То есть проходит время, и мы проводим вторую уборку. Ну, надо, главное, любить это дело, да? Да не то, что любить. Александр не говорит еще многих вещей. Он прекрасно ощущает ту ситуацию, в которой мы находимся, да? То есть это Крым, он родился в Крыму. Он знает, что такое в Крыму заморозки, он знает, что такое в Крыму и достаточно серьезная солнечная нагрузка. Поэтому он не зря говорит про культивации. Это значит, надо закрыть влагу, которая остается и дает питание корням еще долгое время. Не все это понимают, да? И травка, которая красиво растет, все должны понимать, что она растет тогда, когда есть влага. Ручной сбор. Что это значит? Это значит, мы все делаем руками, внимательно, без лишнего листа. Собирается ягода. Лист, он нам не нужен, потому что он тоже дает какие-то, в общем-то, зеленые танины, наверное, можно так сказать. У нас есть возможность еще уделять внимание, работать руками, поэтому мы не собираемся делать больше, чем мы будем на сегодня. Немножко заизюмлено, но в принципе все годно, все, слава богу. Спасибо людям, которые занимаются этим непростым, но самым важным делом, потому что не зря говорят, что вино рождается на винограднике, наверное, 80% точно. Сергей Борисович, а вот как ты стал виноделом? Потому что я знал тебя в совсем других сферах деятельности. Я не могу, скажем так, просто так находиться дома или же делать какие-то простые вещи, которые многим понятны, да? Нам всегда хотелось сделать что-то эксклюзивное. Так было и до этого, когда я занимался керамикой, так, наверное, и сейчас. Ну, во-первых, я родился в Крыму, и понимание давно уже было, что такое виноград, потом, что такое хорошее вино. Я думаю, что это, как в 2 словах, это упущение было тех времен, когда мы не могли сделать высококачественную бутылку. Ну а сейчас, когда ты смотришь на такой виноград, когда он в прекрасной форме, в прекрасной кондиции, соответственно, плохого уже точно не получится. Значит, вино – это тот продукт, который прекрасно, значит, получается в Крыму. Раз, я это понял. Это и бизнес-история неплохая. Потом, значит, как бы в понимании того, что у нас, скажем так, происходит, да, лучшего я просто не знаю, чем бы я занимался. Это хлопотно, это сложно. Но там, где сложно, там и мы. И самое главное, мы не можем себе позволить делать что-то плохо. Если будет что-то плохо, мы просто этим не будем заниматься. Наверное, вот так. Новых почек у нас каждый год приходит в районе 20-35%, в зависимости от ситуации с виноградом, скажем так, с красным. Все красные вина наши, они проходят выдержку практически через дуб. Дуб – это правильно, почему? Потому что год, проведенный в дубе, дает микрооксидацию, дает взросление, наверное, дает ту полноту, наверное, вкуса, который должно иметь красное вино, и самое главное, дает потенциально потом возможность выдержки. В основном французский дуб, немножко американского и немножко венгерского, в принципе. Не осело, видно, вы болтали. Осадок. Это вот прозрачное да, это дно. было вчера, Люда,
посвети, пожалуйста, здесь. Давай, я буду светить. Оно и есть. Я посмотрю, есть ли смысл. есть. Просто оно... Нет, но оно когда оно хорошо осело, да, оно полностью прозрачное. Вот этот осадок на дне, он дает и насыщает вино, он тоже распадается и насыщает белое вино тоже всеми как бы составляющими, танинами, полисахаридами, которые дают жизнь белому вину. То есть и считается, что белое вино долго не живет, но если оно прошло тоже шардоне, чевер-кацтель через бочку, оно может жить больше 5 лет спокойно в бутылке, развиваться и только улучшаться. Это редкий случай. Да я не буду сейчас делать Сделай, батонаж. Вот это такой прибор, который опускается вниз. Ну давай попробуем, Юра, уже, раз мы здесь. Как называется эта процедура? Батонаж. Еще раз. Батонаж. Батонаж. А это батон. Да, он опускается на дно. Оп, чуть-чуть. И, ну, скажем так, вот, видишь? Вот. Взмучивается осадок для придачи вину, в общем-то, характера и тела. Вот и все. Пошло. Так это вот в процессе производства делают в каждой бочке, да? Делает каждая бочка, только в зависимости от ситуации. Ну, условно, наверное, раз в месяц точно. Батонаж. Поначалу, да, скажем так, становление вина, когда оно более молодое, каждую неделю, потом меньше уже по, скажем так, органолептическим всем показателям. То есть потом уже ты, как винодел, должен понимать, надо это или нет. Ну, придержи. О. А это мы в лаборатории, да? Так точно, это в лаборатории, это главное, наверное, то, что мы имеем, ну, немножко офис, там кабинеты специально для, скажем так, учета всей нашей деятельности, да, но это мозг, это наше, скажем так, главное место. Скажи, так вы планируете игристые вина, да? В этом году заложено на игристое, и есть все основания, что должно быть все правильно, потому что органолептика говорит об этом. Тонкий аромат, все хорошо. Первое, что мы здесь пробуем и изучаем, скажем так, мы не говорим какие-то, скажем так, вещи, которые обычно говорят на дегустациях. Мы понимаем, куда идет, куда развивается вино, и в итоге потом самое главное сейчас не допустить каких-то недостатков. Вот так, наверное. Тонкий аромат, все хорошо. Сергей Борисович, что мы сейчас пробуем? Дегустируем рислинг, флагманский наш сорт. Почему флагманский? Да. Потому что, во-первых, мы его сами очень любим, обожаем. У нас он прекрасно себя показывает в нашем теруаре. Теруар — это почва, все, что находится вокруг нас. И, соответственно, он значим почему? Потому что он со временем может улучшаться еще. И сорт такого уровня, что если ты приходишь к кому-то, скажем так, на винодельню или в магазин, который может представить вина других соратников, то я всегда буду брать в первую очередь рислинги, потому что это уже показатель. Рислинг, пино-нуар — это уровень всегда винодельни. Александр, амбассадор Винодельни, да, Бельбек. У нас есть тихие вина полусладкого формата. Это линеечка Фиолент, природно-полусладкие вина, где брожение мы останавливаем холодом. И есть классическая линейка Бельбек. Это будут сухие белые, красные. Также есть у нас пару розовых вин и одно оранжевое. Если говорить про количество, то примерно мы выращиваем 8 белых сортов и 8 красных. Соответственно, эти все сорта идут как на первую линейку полусладкого, так и на базовую линейку Бельбек. А скажи, вот из опыта, какие самые популярные марки, которые чаще покупают потребители? Смотрите, если говорить про белые вина, то чаще всего, вне зависимости сухое или полусладкое, у нас номер один — это мускат.
Также можно отметить наш крымский автохтонный сорт Кокур. Очень много в последнее время люди пьют это из белых. Также я бы отметил, в этом году у нас был очень популярен Sauvignon Blanc и также сорт Riesling. Если говорить про красные вина, то номер один у нас это наш Cabernet Sauvignon Reserve. Самое мощное, самое плотное наше вино. Ну, а также я бы отметил, в принципе, Cabernet Franc и Meritage. Meritage — это наш купаж, там бордоского стиля бленд, если можно назвать. Там идет 3 сорта: Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc и Merlot. Ну, французская классика, если можно так сказать. Сергей Борисович, сегодня мы вот на каком сорт винограда выбираете? Сегодня замечательный денечек, убираем Cabernet Sauvignon. Дождались этого момента, когда виноград полностью созрел. По науке это называется фенольной зрелостью. То есть эти сорта винограда, они самые поздние. В Крыму вроде бы как бы все время тепло, но есть такая проблема, что он тоже может не дозреть, потому что октябрь — это месяц, конец октября, как правило, снимается урожай Каберне Савиньона. И идеально конечные кондиции у него, когда не самый высокий сахар и когда не самая большая кислотность. Вот сейчас в этом году как раз мы получили поздний срок созревания. То, что мы видим здесь, урожай прекрасный, да, хорошо потрудился агроном, потрудились люди, которые нас окружают, которые работают в поле. Ну и нашу почву вы видите, да, это почва, которая имеет свойство давать хорошие, скажем так, показатели на красных сортах однозначно. Такая щебеночка, хорошо впитывает влагу, лишняя влага скатывается, уходит куда-то в низины, а наверху вот здесь, ну, прекрасно как раз-таки теруарное место для красных, особенно Каберне Савиньонов. Нам немножко, ну, не то что повезло, тут визуализация показывает, что нагрузка хорошая, лозы старые, выдерживают достаточно серьезную нагрузку. Поэтому ограничивать мы их не стали. Кустам больше 22 лет. Вот так вот. Здесь, если взять эту кисть, а вот, кстати, одна кисточка, да, ее кто-то объел. Ну, наверное, кабанчик, по всей видимости. Вот он и подкорректировал, скажем так, урожай. В любом случае, всем пока хватает. Мы всем довольны. Вот за счет чего этот виноград является, можно сказать, даже флагманским нашим. Да? Это сорт, с которым мы прошли долгий путь экспериментов и понимаем, что надо сделать. В итоге очень плотная кожица, которая защищает его. Как я сказал, поздний срок созревания. Ну и дает такой достаточно плотные ароматы и плотность во вкусе. С этого винограда делается Каберне Савиньон вино, которое имеет всегда возможность и потенциал жить очень-очень долго. Но мы к этому еще вернемся, когда будем говорить о том, что в бутылке. Сколько вы сегодня уже собрали? Ну вот, 20 коробок ящиков, да? Это с самого утра. Ну, прям с самого утра, да. Утро у нас, по-моему, с 7 часов, да? Да, с 7 утра. Дмитрий, видите, нам помогает. Но тут нужны, в принципе, не только сильные люди, еще которые видят, что они собирают. Потому что виноград должен поступить на переработку желательно без листьев, чтобы не было недоспелого, да, недозрелого, скажем так, ягод. Хотя мы все равно на месте уже будем его перебирать. Я это тоже обращаю внимание, потому что в воспоминаниях глубокой юности, как мы с студентами собирали виноград, то он не выглядел так, в ящиках, как он выглядит здесь и сейчас. Совсем другой подход, конечно. Немножко в ящиках, конечно, длительней процесс, потому что надо собрать или в ящик, или в ведро, потом отправить, потом это все как бы раньше собирали в бункера. У нас немножко другой подход, потому что мы делаем высококачественный продукт в итоге. Ну и не надо сильно набивать ящик, чтобы он давился при перевозке.
Сейчас погода благоприятствует, и температура такая, что он может переработаться и потом охлаждаться. Да. А только через несколько дней мы уже будем его забраживать. Вот так. Сергей Борисович, мы только что приехали с виноградников и видели, как его собирают. А как дальше проходит свой путь виноград, чтобы стать таким хорошим качественным вином? После того мы видели, как виноград собирают, он попадает в ящик. Ящик — это самая деликатная, скажем так, посудина, с которой он потом деликатно должен перейти дальше для переработки. И чтобы вино ваше не стало домашнячком, скажем так, требуется очень много усилий. В первую очередь это качественный виноград, это самое главное. Потом, если там все-таки как-то кто-то не усмотрел и появилась какая-то ягода, которая нас не устраивает, она может быть недоспелой, может быть зеленый лист. Мы, соответственно, сортируем. После этого гребнеотделитель, отделяем гребень от ягоды и, соответственно, потом в емкость специальную, которую видим, по очень толстому шлангу подается. И 3-4 дня мы держим это под холодом при температуре меньше 10 градусов. Называется холодная мацерация, для того, чтобы виноград дал в первую очередь цвет, потом ароматику. Брожение происходит красных вин при достаточно высоких температурах. Вот так. Высокие температуры — это может быть до 28 градусов, в зависимости от ситуации, но это полный контроль. Сейчас девушки достают все, что не надо, потому что все, что может лишнее, особенно зеленый лист, влияет на вкус. Будет тонинность, много зелени, будет мало фруктовой ароматики, или ее будут закрывать правильную ароматику, то, что мы хотели. Попадает почти цельная ягода. А где вы потом используете вот эти гребни? Гребни. Также выжимка после того, как происходит ферментация. Мы снимаем, скажем так, самотек сначала с этих емкостей. Складывается рядом с виноградными нашими полями, насаждениями. И после определенного периода, когда переварит вся эта и приходит в состояние компоста шкурка вместе с гребнем, да, потом разбрасываем непосредственно как удобрение между рядами виноградников. У вас очень красиво оформлены верхушки вот этих цистерн, прямо как на судне, трапики и канаты. Но это очень важно. Почему? Потому что человек должен, который обслуживает, 2-3 раза в день надо подняться, посмотреть, как идет процесс брожения, насколько он правильный. То есть органолептика, понюхать, почувствовать, да, чтобы не уходил в иной аромат тот продукт, который ты запрограммировал, скажем так, у себя. Поэтому все должно быть надежно. Ну и это дерево, древесина приветствуется, потому что нержавейка на сегодняшний день нам не то что недоступна, ну, дороговато, скажем, подытожить, да? А это стилистика Крымского моря, да, ну, скажем так, Черного моря, где мы все живем, то есть это как палуба корабля. Мы можем пройтись. Пожалуйста, да, вот уже на сегодняшний момент, скажем так, когда поступает сюда из холодильника виноград, еще включается дополнительный холод, где под флажком
скажем так, течет охлаждающая жидкость. И в итоге мы будем добиваться температурного режима в районе 7-8 градусов для того, чтобы, как я уже говорил, холодная мацерация произошла в течение нескольких дней. После этого только происходит процесс забраживания. И какая общая емкость здесь, в данном цеху? Ну, в данном цеху это секретные данные, всё. но мы скажем, это где в районе до 400 тысяч литров, потому что 20-25% надо иметь емкостей, которые непосредственно должны быть пусты для снятия с осадка, переливания и так далее. В итоге получаем в районе 300 тысяч литров, мы можем загрузить сюда виноматериал. Понятно. А сколько находится вино в бочке? Я понимаю, что это зависит от сорта, от бочки, от кучи параметров. Опять же, новая бочка, второй год, третий пассаж год, да. Есть белые вина, которые вот на той стороне мы видим, они тоже проходят выдержку. В новом дубе проходит до полугода, как правило. В старом дубе может быть и год. Все красные вина, которые в этом, на этой стороне, они проходят минимум год. Есть у нас еще Каберне Савиньон резерв, который, как правило, проводит 2 года в бочке. Но это идет ему на пользу. Он созревает окончательно, и уже буквально через полгода, через год его можно подавать, так сказать, на стол. То есть минимум вино выдержанное, в плане вот как бы в резерва, наверное, должно пройти путь 3-летний. Что хотел бы отметить, все-таки это вина с душой, то есть сам Сергей, также Людмила, они вкладывают в свое дело душу, это немаловажно, потому что все-таки у нас нацеленность это на качество вина, потому что потребитель, гости наши нас прекрасно уже знают и не первый год пьют и рекомендуют своим близким, и всегда как бы акцентируют этот момент, что вот Бельбек это непосредственно качество. Вот. Ну и опять же доступность для большинства людей, то есть ценник у нас, скажем, не космический. Людмила Бескаравайная, она супруга, совладелец и соучастник, и один из основателей этой прекрасной фирмы, компании, винодельни. Есть бутылки подарочные, такие варианты магнумы и Это двойные. магнум, да, Это называют? магнум, Это 1,5 да, литра? 1,5 литра. Есть деми-магнум 3-литровая. А в чем смысл вот такой большой бутылки? Большая бутылка. Вино в таком объеме, у него меньшая площадь соприкосновения с пробкой, то есть вино менее окисляется и дольше живет в бутылке, то есть его можно закладывать на хранение. Ну и потом есть такой вариант, это самые знаковые, так скажем, винтажи были определены в магнумы и вот. То есть еще Двойной с другой стороны, если магнум, это подчеркивает да, их это, какую-то особенность. Да, это те винтажи, которые нам особенно нравятся. Может быть использовано как подарочный вариант. Есть еще вообще как бы эксклюзивный вариант. Это лазерная нарезка. Такая вот. Ага. Такие вот, ну, как бы как подарок для особого случая. Людмила, а вот насколько я помню, сами полусладкие и сладкие вина, линейка, появилась не так давно. Чем это обусловлено? Это не так недавняя серия. Это природно полусладкие, то есть сахар тут чисто виноградный, и винограда, которого сделано вино. Проводились как бы исследования, опросы. Главные опросы были в магазине, когда открылся бутик. Очень много людей, которые, ну, как бы мы туристическая зона, очень много людей спрашивали, не всем нравится вкус сухого вина. Некоторые любят сладкое, полусладкое. И вот на основании этого начали выпускать, появилась вот эта вот линейка Фиолент. А есть еще варианты? Да, есть варианты, полубутылка называется, деми-бутей.
возникла идея создания этой емкости. Это 375 миллилитров. Наблюдениями, в общем-то. Это для того, чтобы сопроводить свой обед одного человека или двух. Этого достаточно. Ну да, конечно. И у нас никакая не рекламная съемка, не презентационная, а, как я уже вам объяснял, и вы знаете, мне интересны сами люди, которые этим занимаются. Но, тем не менее, нельзя же не задать вопрос о планах на будущее. Что вы еще не сделали, а собираетесь сделать? Мы собираемся сделать игристые вина. Линейка игристых вин будет минимум 3. Прошу об этом давно. Прошу кого? Сергея. Сергея. Но в этом году только первый год мы заложили вина на игристое по классическому способу изготовления. Я тебя перебью. Это будет по классическому способу, то есть в бутылке. Классика. Так это ж сложно и... Ну, это сухое. Сначала это идет изготовление собственного вина, а потом идет в бутылке следующий этап. Это двойной прием. Вот. И игристые получили лицензию в этом году, как раз к сезону на новой винодельне. Там будет позволять большая площадь закладывать игристые вина. И когда мы будем ждать, когда мы будем пробовать? Я думаю, что первые будут релизы к следующему Новому году. Вот. А потом, ну и так дальше. Мы очень все надеемся, ждем, ну и желаем, чтобы у вас все получалось, и никто вам, ну как и всем прочим, не мешал. Успеха я вам желаю.